Ми продовжуємо робити подарунки своїми руками. Сьогодні нас навчить наша наступна гостя Аліна Мартиросян робити милоручної роботи. Але перед тим як ми почнемо робити нашу справу, я хочу в тебе запитати. По-перше, привіт, я з тобою забула привітати. Здравствуйте. Я в тебе хочу запитати про те, як ти почала взагалі цікавитись цією темою. Ну, це случила звичайно. Uh, ми куди-то з моєю подругою пішли на майстер-клас. И мне это понравилось, понравилось, и мы продолжали это уже делать у меня дома в больших количествах. И сейчас я начинаю уже продвигаться в этом деле и делать уже скрабы и, так, и разные другие вещи. Мы сейчас увидим на экране фотографии разных вещей, которые можно сделать своими руками. Это все мило. И ты скажи про то, насколько это важко делать, по-перше, а по-друге, какие могут быть модификации эти речи? На самом деле мыло варить несложно, это может даже сделать ребенок, так как что такое вообще мыло варение? Вы берете основу для мыла, которая не имеет ни запаха, ни цвета, и просто начинаете плавить. И тогда она уже начинает дружить с эфирными маслами, с красителями. Это могут быть пищевые красители, а также натуральные. Ну, вообще это несложно и могут создавать разные формы. Есть силиконовые формочки, также можно использовать файлики, которые можно из этих файликов можно делать розочки, точнее придавать форму основе для мыла, так как она, можно сказать, как пластилин, из нее можно слепить что угодно. Ну, знаешь, ты так рассказываешь, это все просто, но очень действительно красиво это выглядит в реальном жизни, потом на экране. Можно даже такую штуку сделать, я понимаю, как кисточку Конечно, можно и как пироженка, и как человечка, и какого-то любимого персонажа из мультфильма. Насколько таке мило, таким мылом приятнее пользоваться, чем тем, что мы покупаем в магазине? Ну, во-первых, мы добавляем эфирные масла и разные эмульсии, какие нам могут понравиться, то есть у нас на самом деле в магазине не такой уж большой выбор а, мыла то есть мы можем создавать и как подарочное, и для себя, и себя порадовать, и близких Расскажи нам про то, что мы будем делать сегодня, потому что, я понимаю, это не просто мыло, это будет что-то Да, мы сегодня, если успеем, даже сделаем два скраба, один апельсиновый скраб, а другой скраб из глины я тебе пропоную приступать до работы и расскажи, что для этого потребно. Для этого нам понадобилось детское мыло, которое мы сейчас будем заливать кипятком. И вот того... было этого... Да, так оно легче расплавится, и мы сможем сделать из него скраб. Потом, потом сейчас, видишь, придается такое. Так, воно все плавается, расправляется. Давай мы приберемо, можливо, наш фрукто, фрукт, что было водніше. Давай мы него его я его возьму друг. И, тобто, а ми мы будемо использовать. Да, конечно. Uh, мы будем использовать еще глину uh, белую, так как белая глина, она очень полезна. Она имеет такой эффект омолаживания. Также мы будем использовать вот такое вот масло. Это масло миндаля. Ага. А взагали масло можно будет використовувати будь -яке? А, конечно, но <laughs> не стоит э, брать масло, допустим, на которое у тебя аллергия. И нужно еще не переусердствовать э, с капельками. То есть не нужно на вот такую вот мысочку использовать э, пол баночки. Нужно буквально 5-10 капелек. Ой. То есть главное это все-таки выдерживать пропорции и не перестараться, не хотите сделать, чтобы наше мило вышло как парфумы, а все делать в норме. Конечно. Плюс еще у нас будет краситель. Можно использовать как пищевые красители, но у нас сегодня будет вот такой порошочек. И еще я это хот... за порошок? Это солевой порошок, можно использовать также вот такую соль цветную, она придаст тоже цвет нашей основе для мыла. Нам треба наше натертое мыло полностью растерты у такую кашу. Да, потому что это будет не твердое мыло, это будет скраб, он будет мягкий, его будет приятно наносить на лицо. Также скраб можно использовать не только на лицо, но и на шею, руки. И... Ну и так далее, да. я думаю, что на все чистые тела. А чем вид створення вот такого скраба, вид фотографии мыла, якого мы бачили на экране с тобой? А, ну, мыло мы в основном используем для рук, ну и для тела. А скраб мы можем использовать для лица, мы можем подольше с ним походить. То есть более эффективный результат получается от скраба, чем от мыла. То есть мы добавляем, добавим глину, а знаем, что глину использовали в Древнем Риме, в Египте, и его считали, глину считали очень драгоценным для красоты женщин компонентом. Слушай, а... Який, який ингредиент должен быть у мыли? Я так понимаю, что що мы что-то не будем добавлять в наш скраб, чтобы мы добавили у милу? Uh, ну, в принципе, у нас все тут будет, то, что можно добавлять в мыло. Скраб чем отличается? Тем, что он, мне кажется, uh, больше подходит для того, чтобы женщина омолаживала свое лицо, свои руки. И нужно еще не забывать о том, что такая процедура еще предусматривает, что нужно к ней подготовиться. То есть человек, который хочет использовать скраб или маску из глины, он должен перед этим а, либо же а, горячей водой умыться, либо же минералкой, потому что она тоже полезная. А -а -а. Я тебя слушаю и думаю про то, что много косметических продуктов можно и властными руками. И вообще насколько ты О, эти свои знания, которые ты имеешь, ты их используешь для собственной красоты, скажем так. Ну если с подружками сидеть, то это понятно, что не только для красоты полезно, но и весело, потому что можно добавлять разные красители и делать невероятную красоту. А... Боровники, они могут быть натуральными, или можно такого же использовать, какие не Конечно, можно использовать и натуральные. Есть разные порошки, которые продаются именно для основы для мыла, для мыловарения, для скрабов и для разной глины. Вот, допустим, если взять глину, то есть белая, есть синяя, есть черная, есть желтая, есть красная, розовая. Вот у нас сегодня белая, она хорошо для омолаживания есть еще розовая глина она состоит из белой и красной глины она тоже хороша для омолаживания остальные глины черная зеленая синяя она против целлюлита очень хорошо можно наносить как целлюлитные маски на ноги и так далее то есть очень много застосований я так вижу в нашей продукции я думаю что що... Ты ж часто даруешь мыло собственной работы и не только мыло своим друзьям и родным? Конечно, я помню, когда я была в 10 классе, то я очень много на 8 марта надела мыло и подарила всем своим знакомым. Ну, ты знаешь, це було, я уверена, это очень приятно, получать мыло вручную работы на 8 марта, да и взагалі просто так, без приводу, без какого-то свята. Я так понимаю, что у нас уже завершальный этап с нашей... Да, она уже размякла, и можно добавлять масла, глину, овсяные хлопья, так как это скраб, и нам нужно, чтобы нашу кожу отшелушивали ну, плохую. Давай, что мы будем делать далее? Будем добавлять сейчас масло миндаля. Да, я понюхаю, мне просто интересно, как оно <свес> пахнет. <свес> Но оно не пахнет. Оно... А для чего тут если оно не пахнет, для чего мы его додаем? А, мы до... добавляем его туда, потому что а, тоже имеет свойство омолаживать, он очищает поры и снимает покраснение. То есть это такое, как лекарственное его употреблять. как и в пищу миндаль, он и полезен также для красоты. Слушай, ну я думала, это все мы будем добавлять масло только с такой, с декоративной метою, чтобы нам было приятно нюхать этот скраб, но выявляется, что каждое масло имеет какие-то свои особые властивости. Да, конечно, ну стоит... Есть разные масла, есть масло виноградных косточек, абрикосовых, миндаля, и нужно Понимать, для чего ты хочешь добавить это масло. То есть мы добавляем, чтобы очистить поры, омолодиться. А есть разные масла, которые предназначены для разных функций. Для чего я масла, которые можно добавлять до мыла, скрабу и так далее? И что имеет какую и еще я хотела рассказать именно о глине так как она еще является антисептиком и допустим если в скраб добавлять разные лекарственные средства то можно заменить глиной она тоже есть хорошим антисептиком и мы сможем сделать скраб для всех типов кожи а чем можно я так понимаю, что нужно еще и под тип шкиры якось подбирать или чи вот как звено, универсальный Чи там якось фуны градиоти и касризм Ну понятное дело, что человек, когда создает скраб, он смотрит на свои индивидуальные э, Да, на свои вкусы, на свои э, потребности, то, что ему нужно, допустим, для проблемной кожи. Э, мы, конечно же, возьмем э, белую глину, потому что она очень хорошо очищает. И, как же я уже говорила, она очень хороший антисептик. То есть, если у вас есть какая-то аллергическая реакция на другие вещества, то вы можете использовать эту глину, и оно, конечно, это перебьет. Мы продолжим с нашим готовить скраб, и обязательно сейчас скажи, что мы додамо, а потом мы на клип. Сейчас мы будем добавлять цедру апельсина, оно придаст э, и запаха, можно, не, можно будет не добавлять ароматизаторы, а может быть еще и цвет, как повезет. Давай, мы додаем цедру апельсину и вернемся до студии сразу после клипа. Ось такой дуже ароматный и дуже, я не знаю, приятный скраб у нас вышел. Мы сейчас вам покажем, как он выглядит у там нагадай нам, Алина, вотласка, через какие ингредиенты мы использовали. Мыльная основа, немножко минеральной воды, цедра апельсина и все. Ну пахнет очень смачно пахнет как на другой крем. Давай далее. Я так понимаю, мы сегодня будем работать не один с тобой скраб, яким а будет другой? Этот скраб будет из белой глины. Можем добавить овсяные хлопья. И, конечно же, у нас глина белая, и она, он получится без цвета, поэтому добавим немножко розовенького, и чтобы было немножко повеселее и покрасить. Я думаю, у нас будет и весело, и хорошо, и красиво, и такие подарки действительно не только приятно отримувати, а и просто делать это все для себя. Я так бачу, у нас там ще стоїть вівсянка, ми її також будемо використовувати, чи вона в нас сьогодні просто для антвуражу? Uh, Ні, я принесла показати, що можна ще додати вівсянку, і ми можемо, звісно, її використовувати. Дивись, а варто не якось перевішувати у нашому скрабі з інгредієнтами? Тобто варто звернути увагу на щось одне, наприклад, там на вівсянку чи на глину, чи можна змішувати, і це ніяк не буде на якось. Глину можна змішувати з чим угодно, но якщо брати скраб і додати туди овсянку, кофе, то це уже буде перебор. Також я хотіла ще зосередити увагу на тому, що скраб ще змивати, определенно. то есть когда вы наносите скраб, вы даже и вы с ним походили, вы должны его смыть. А смывается он иногда очень сложно. То есть вы смываете его теплой водой, а потом переходите на холодную. Так вы э, остатки скраба смоете, плюс сузите поры. Ничего себе, ты столько разных вещей. сегодня мне рассказала. Я как невеликий любитель таких речей, я думаю, что Мені буде цікаво спробувати і такий скраб, і я думаю, що це ну це набагато цікавіше, ніж просто купити собі щось в магазині і. О, в нас така краса виходить, такий колір зараз буде. А що своїми руками ще можна зробити, окрім скрабу, мила? Чи ти робиш? можна ще, це теж... Плавить. Ароматичні. Так, да, звичайно, це плавиться. Можна сплавити старі свічки і зробити красиву декоративну, яка буде не тільки хорошо пахнути і світитися, но і радувати в глаз. А з чого можна зробити свічки? Ну, не те, що з чого, що, що можна додати, скажімо так, для аромату. Наприклад, Кофе. каву. Знову ж таки, каву можна я так розумію, додати. И в э, скраб, и в мыло можно добавить? Конечно, он хорошо пахнет, а если добавить э, кофе в мыло или в скраб, то э, если добавить мыло, то это уже будет скраб, потому что он хорошо отшелушивает старую кожу, и получается у нас такой скраб. Но Мне все одно интересно, что еще можно куда и добавлять, чтобы э, вышло так интересно и необычно. Я так вижу, что мы с тобой что будем добавлять? для Ароматизатор. Ароматизатор. Потому це... что глина у нас не имеет запаха. Это ароматизатор чего? Это ваниль. Это ароматизатор для выпечки. Добавляем мы немножечко. То есть можно использовать все, даже ароматизаторы для выпечки. Хотя я думаю, что это самый безопаснейший ароматизатор, потому что его можно в еду вживать. Конечно. Є спеціальні ароматизатори, емульсії різні, які продаються спеціально для мила варіння. Є дійсно дуже багато ароматів, є аромати дождя, даже є аромати старих книг. Ну, я думаю, що аромат старих книг це вже занадто для скрабола, я думаю. Ну, у каждого... Можливо, є так, у кожного безперечно свої смаки, які аромати тобі найбільше подобаються? Шоколад. А можно туда ты шоколад? У Конечно, можно. можно. Еще можно добавлять какао. Тоже будет очень вкусно пахнуть. Так Главное можно потом... изъесть. Да. Теперь будем добавлять. В нашу баночку, так? Да, в баночке мы можем добавить еще такую соль цветную. Давай, спробуем. А соль же будет иметь скрабующий эффект? Конечно. Только недолго, еще если добавлять соль с медом и с какими-то э, отварами трав, то соль, конечно же, имеет такое свойство растопиться. Слушай, ты сказала только что про отвары трав. Какие ты травы добавляла, какие вообще можно добавлять? Или тут уже такая полная фантазия? Что можно найкраще? даже свои любимые чай, допустим, вы сами дома делаете из мяты, лаванды. Можете добавлять туда, это тоже будет Хорошо для вашей кожи, смотря какой у вас тип кожи, и какие у вас. Я розумію, особливості якісь. Можливо, в, на... в когось на щось є алергія. Слухай, а що ти найбільше любиш додавати, окрім шоколаду? Можливо, в тебе є такі улюблені, якісь секретні інгредієнти. Що ти додаєш і в милої свічки, і в. не знаю, в скрабы резни, как мы с тобой сегодня робим. На самом деле тут такой большой полет фантазии, что можно добавлять что угодно, что нашли дома, то и добавляйте. Главное, чтобы это не была колбаса или что-то, что приятно пахнет. Мы снова додаем масло чи нет? Нет, Чим, масло сюда не будем добавлять. У нас есть глина, это достаточно. А соль додаем? Соль не добавляем. Соль можно из соли можно сделать тоже замечательный скраб, только не используя мыльную основу, а используя мед, соль, мед и какой-то какие-то отвары трав. А вин какой густоты повинны нутриматись? Из-за того, что добавляем много соли и немножко меда и и совсем капельку отвара трав, то мы получаем ну, можно сказать, по консистенции такую же смесь, только там мы видим, что немножко плавает мед. Ну, это все очень красиво. Мы закончили с нашим другом? Закончили, теперь можем... Получили. давай, давай покажу на камеру, что у нас вышло. Понюхаю, пахнет, до речи, очень смачно. Это очень необычно, очень красиво. Вот так он выглядит. Вы Ви можете, я думаю, сделать какую баночку. І подарувати це рідній і близькій людині. Тримай. Я так зрозуміла, що це все робити доволі просто. Що б ти порадила нашим глядачам, які все ніяк не можуть почати робити щось гарне своїми руками? Не бойтесь, експериментувати, творіть і радуйте себе і своїх близьких. Давай ще раз нагадаємо, що ми додали у два наших скраби: скраб перший, от він от такий, що тут. Это апельсиновый скраб. Мы добавили сюда мыльную основу, сделали ее кремообразной, добавили туда апельсиновые цедры и немножко минералки. Давай, а наступный. Что это? Это скраб из белой глины. Это для чувствительной кожи. Если у вас чувствительная кожа, то этот скраб для вас подойдет, так как этот скраб еще для всех типов кожи. Мы добавили сюда мыльную основу, которую также сделали кремообразно, добавили туда белую глину, немножко минералочки, вот такой вот краситель у нас, и, и все, мы больше ничего не добавляли. Вот такую красу мы сделали своими руками с нашей майстриной Алиной Мартиросян. Мы с вами побачимось до завтра о 16.15, мы с вами побачимось на телеканале Скифия, тоже я кажу вам до встречи.